кем-нибудь другим, хотя бы раз переночуй, гадом буду я, не приревную. Я бодрствую, но вещий сон мне снится. Пилюли пью, надеюсь, что усну. Не привыкать глотать мне горькую слюну. Организации, инстанции и лица мне объявили явную войну за то, что я нарушил тишину, за то, что я хриплю на всю страну, чтоб доказать, я в колесе не спится, за то, что мне не имется и не спится, за то, что в передачах за границей передает мою блатную старину, считаю своим долгом извиниться. Мы сами без согласия. Ну и ну. За что еще? Наверное, за жену, что, мол, не мог на нашей подданной жениться, что, мол, упрямо лезу в кап страну и очень не хочу идти ко дну, чтоб песню написал и не одну про то, как мы когда-то били фрица, про рядового, что на дот валится, а сам ни сном, ни духом про войну. Кричат, что я у них украл луну и что-нибудь еще украсть не премину. И небылицу догоняет небылица. Не спится мне. Но как же мне не спится? Нет. Не сопьюсь, я руку протяну и завещание крестом перечеркну, и сам я не забуду осениться, и песню напишу, и не одну, и в песне той кого-то прокляну, но в пояс не забуду поклониться всем тем, кто написал, чтоб я не смел ложиться. Пусть чаша горькая, я их не обману. Спасибо.